этой серии мы будем много дудеть. Дудка, которую ставят якобы на КамАЗ. Полчаса делов, и у нас пробный запуск. Я готов! В общем, пацаны, называйте меня просто Саня Дудонь. Самая главная фишка, я смогу сигналить с телефона. Блять, аж дед повернулся. Ну и теперь тот самый момент, когда мы сейчас все простудимся. Друзья, перед началом ролика я хочу вам посоветовать просто лютую игру Барвиха РП, из которой сам уже не вылажу вторую неделю. Здесь ты сможешь тюнинговать и придавать индивидуальности своим автомобилям прям как в жизни, чтобы твоя тачка выделялась из серых масс, как выделяется моя 9.9. Вступай в ряды армии для защиты своей страны или зарабатывай деньги, катая по привычным с детства для тебя районов, работая в такси. Стань на сторону правопорядка и оберегай, как настоящий полицейский, свой город от горожан, от опасных преступников. Устраивай рейды и объявляй план перехват и наказывай игроков, чей путь встал на сторону криминала. Если, конечно, ты сам не находишься на стороне бандюков, тогда твоя задача быть аккуратным и не оставлять улик. Когда ты будешь готов, тебе доверят более ответственные и серьезные сферы работы. Отвечай за серьезные суммы денег, работая инкассатор. Все это ждет тебя в игре Барвиха РП. Скачивайте игру по ссылке в закрепленном комментарии, используйте промокод Решетка Саня и получи 120 тысяч BMW M5 F90. И я жду в игре именно тебя, братух. Добро пожаловать в мой мир, агашка! Ну что, братва, всем привет, я приветствую вас на своей новой серии. Вы на канале, как всегда, Четкий Саня. Как вы уже поняли по названию, в этой серии мы будем много дудеть. Хочу я, в общем, поставить две пневмодудки, запитать ее от ресивера, который у меня на пневму, и дудеть просто как ебанутый. Просто всегда и всем. Потому что в Питере очень много затупков, очень много, когда ты применяешь сигнал. О! Даже, например, только что кто-то посигналил. Но так как у меня стоит заводской сигнал, он такой писклявый, тихий, на него, в принципе, никто не реагирует. И так как я на 99-й, все тебя здесь принимают за какого-то лоха, может быть, бомжа, типа ты, фу, бля, иди в пизду ты на своей 99-й. Именно поэтому мне пришла в голову вот эта идея поставить пневмодудки. Но если быть на самом деле, это было в моей голове очень давно, и сейчас меня это просто уже вынуждает. Пизда всем просто в этой серии, нахуй. Я так дудеть буду, это вообще пизда. У меня компрессор, пацаны, без остановки будет нахуй качать. Те, кто следят активно за моими историями, сами знаете где. Вы, наверное, видели то, что я раскатал бока, оставил только лоб. Лоб, пацаны, 50%, но вы посмотрите, какой она бункер просто. Бока не тонированы. Но она реально бункер, 50% просто дурной какой-то попался. А почему это все? Потому что вы видели в прошлой серии, мне дали требования. Но я все равно езжу с лбом, пока что я так концашник, пока меня не увезут на суточки, я буду ездить вот с этим полтинником на лобовом. И мы снова прожигаем эту жизнь, снова давим на глаза, виражи не поспеши, снова пьяная душа, откуда ветер не спеши, ночью красные глаза, но мы прожигаем жизнь, и нам некуда бежать. Первым делом мы приехали в какой-то магазин, вообще непонятный, который искали, наверное, минут 40. Там какие-то продаются соединения. В общем, я купил вот такие фитинги, 3 штуки. Выглядят они вот так. Позже я объясню, какой, куда и зачем именно такие. Отдал я сейчас 600 рублей. Чего мне сейчас немного не нравится, так то, что они на быстросъемах. Больше там, ну, ни хрена нету. А у меня был такой небольшой горький опыт с этими быстросъемами, когда у меня на 4-ке была вот первая моя пневма, у меня вечно они травили. И они травили до тех пор, пока я не поставил обычные нормальные на гайках. Клапана там не оказалось. Сейчас следующим делом, в общем, едем, ищем клапан, ищем дудки. И завтра мы опять поедем покупать запчасти, потому что это Питер. Сюда мы ехали часа полтора, плюс здесь сколько всего искали. И уже у нас наступает вечер. Так что, пацаны, целых 600 рублей уже в нашу копилочку этой серии. Я не вижу перемен, кроме школьных, как президент. Недовольных, как нарик не видит вен, море не видит стен, как будущего студент.
В общем, друзья, время у нас уже 8:30 вечера. Просто целый день ушел на то, чтобы купить вот эти вот фитинги. Ездили мы на Фучика, туда-сюда, везде. В общем, какие-то камазовские магазины. Нигде не было клапана. Заехали в один. Там был за 400 с чем-то рублей вроде новый клапан, но он такой китайский, такое говно. И был за 2700. Ну, 2700 это просто космос. По итогу я вспомнил то, что когда-то Намик Restyle Pro выкладывал то ли в сторис, то ли где, то, что у него есть в Питере какой-то человек, кто ставит пневму. Я позвонил Намику, он мне скинул номер этого человека. Мы созвонились. И итог какой? Бэушный клапан за 500 рублей теперь мой. В общем, я все уже примерно подобрал. Вот эти новые фитинги. Вот он, бэушный клапан. Все вроде как подходит. 1/4, все нормально. Осталось завтра прикупить еще дудок, прикупить еще фитинги в эти дудки. И в принципе все. Можно уже будет ехать, все устанавливать. Просто, пацаны, прикиньте, вот что значит большой город, Питер. Целых 2 дня уходит, чтобы просто съездить в какое-то одно место, там что-то купить, вернуться обратно. Уже вечер, и следующий день все то же самое. Просто дороги у тебя вообще все съедают. В общем, наступил уже следующий день, и я, не заебывайте, чисто питерский пацан. Вчера мы почти 1,5 часа ехали до того магазина, чтобы купить фитинги, а сегодня я, оказывается, нашел то, что это целая сеть по Питеру, и я нашел рядом с домом магазинчик. Всего там 25 минут, и мы уже в нем. В общем, смотрите, Димас сегодня мне приобрел вот такие вот 2 дудки, отдал я за них 3500 рублей. Вот это самая обычная дудка, которую ставят все это заводы, там, которая идет с компрессором. И вот это вот дудка, которую ставят якобы на КамАЗы, там, на всякие фуры, в общем, на вот эти вот дальнобойные машины. Вот эта вот красная дудка шла вот с таким вот клапаном уже в комплекте. По идее, его можно было тоже поставить вместо того, который мы вчера купили бэушный, но он китайский, в общем, нахрен это все надо. И уже приобрели мы фитинги, за которые я отдал во второй раз 707 рублей. Резьба здесь точно такая же, 1/4, но не было с 1/4 резьбой под 8-ю трубку, пришлось взять с переходом на 1/8 и под 8-ю трубку. То есть, что такое? Вот здесь резьба 1/4, а здесь 1/8, то есть она типа помельче будет. В принципе, вот такая конструкция у нас получается. А вот эта вот штука здесь шла вот в комплекте в родном, то есть у вас у всех так, и сюда вы вставляете трубку. У меня будет чуть-чуть по-другому. Вот я вставляю вот эту покупную, и сюда зажимаю на быстросъем свою уже силиконовую трубку, которая пойдет от пневмоподвески. Короче, теперь давай попробуем сейчас дунуть. Давай, раз, два, три. Вот этот вот звук, он как у всех, а здесь он какой-то, бля, как объяснить? Какой-то такой, да, какой-то, ну, в общем, непонятно, прям такой паровозный звук. И я думаю, с сочетанием вот этих вот 2 дудок должно получиться прям ебать копать. Жители Санкт-Петербурга, бойтесь меня нахуй. Я буду просто Саня Дудонька ебать в этой серии. Просто Саня Дудонька, зовите меня в этой серии. Но у нас уже наступает вечер, как вы понимаете. С Игорьком я сейчас договорюсь, и все, едем наконец-то устанавливать. Друзья, вы очень часто меня спрашиваете, где я покупаю свои автомобили, где можно найти авто в хорошем состоянии и по вкусной цене. Отвечаю всем и сразу, я приобретаю все автомобили и ищу их в приложении Хараба. Хараба – это уникальное приложение, которое собирает объявления со всех популярных площадок, а также с сайтов всех крупных дилеров, которые не размещают свои машины на досках объявлений. Гибкие фильтры поиска, позволяющие искать авто по низу рынка. Анализ рыночной цены по регионам, история изменений цены автомобиля, проверка машин с помощью автотеки. Благодаря этим функциям ты сможешь принимать решения о выкупе за считанные секунды. Ты же знаешь, насколько важно быть первым на выкупе достойного варианта. Кто быстрее, того и тапки. Так что, друзья, скачивайте приложение по ссылке в описании и увеличивайте свой заработок с помощью профессиональных инструментов, которые вам дает Хараба. Фух, пацаны, наконец-то наступил тот день, когда я еду все устанавливать, все это дело. 2 дня, целых 2 дня мы это все искали. Больше я нахрен такой фигней не буду заниматься. В Питере, ну или в Москве, в общем, в больших городах это максимально неудобно. Ты тратишь очень много времени, тратишь бензин. Проще просто все это дело заказать. У меня почта, блядь, в соседнем доме. Заказал, пришло, забрал, все. И не нужно нигде что-то рыскать. За это время изменилось, как вы видите. Я уже подстрижен. Подстригли меня индусы вчера за 249 рублей.
А когда я гуглил в навигаторе, пацаны, знаете, от скольки стрижки пишут? От 1800, от 2000. Я думаю, вы что, ебанулись? Какие 2000, блядь, за 2 насадки, чтобы меня машинкой побрили? Нашел цирюльник, 249 рублей, зашел. Индусик меня быстренько 15 минут подстриг. Все довольны. Того рот, блядь, кто за двушку стрижется. Пуля дура, вылетает с дула. Если рэп это вода, то и мне акула. Пулап на мой блок, эй, пулап, пулап на мой блок, эй, пулап. Пуля дура, вылетает с дула. Если рэп это вода, то и мне акула. Пулап на мой блок, эй, пулап на мой блок, эй, пулап. И приехали мы, пацаны, куда? К Игорьку в Nobody Sound. Все вы соскучились по четырке. Я знаю, что в инстаграме, что на ютубе в комментариях вы постоянно пишете: Саня, где четырка? Четырка, пацаны, здесь. Она стоит в гараже у Игорька. Сейчас мы загнали туда 99-ю, четырку выгнали. Смотрите, она вся такая пыльная, грязная. 1,5 месяца, просто 1,5 месяца она уже здесь стоит, и я никуда на ней не выезжал. Так как у меня был переезд, плюсом сейчас погода плохая, и вообще нету смысла ее забирать и что-то снимать. Ну а так, пацаны, что не заебывайте, что за калитка у меня здесь топовая, а? Порванная крышка багажника, она уже заварена, и опять смотрите, как у меня ее порвало. То есть вот новая трещина пошла. С этой стороны все то же самое, смотрите, трещина. Ну просто здесь крышка — это расходник, просто расходник. Топовые сабвуферы. Да, пацаны, я соскучился. Нет, заберем мы ее скоро, и в следующих сериях я обязательно сниму для вас автозвук по городу, и если успею, то еще поснимаю бас-такси. Ну а тем временем мы уже сняли решетку радиатора, пытаемся как-то что-то примерить дудки. Поначалу я хотел, чтобы их не было видно, но сейчас я понимаю, что это, скорее всего, вообще никак. Так как у меня бампер еще задвинут, места просто минимум. Дудок у нас 2, ну и придется, пацаны, походу немного заколхозить. То есть, когда подходишь к машине, будет их видно. Бля, знаете, какой момент? Давайте хотя бы сделать, чтобы красные не было видно. Это пизда. Просто... ну все. Да нахуй, это что за спорт? Но нет, пацаны, мы их кинем вниз, их видно не будет. А вторая дудка хром-шром, туда-сюда, все вот эти движения, ее, наверное, наверх. Ну, короче, без этого, я думаю, никак. Грязными надеждами жирный коп позарял свой блок терапия. Свет догорал, закат уводил от психоты. Найди меня в темноте, перепутанными тропами дивных слов. Элементом был паразит, устал погибать от истины и любви. А ты найди меня, муна, никогда. В общем, первым делом нам нужно сейчас спустить вообще весь воздух, так как клапан мы будем вешать на вот этот вот ресивер. Самое тупое, то что у меня нет манометров, воздух-то я спущу, но все равно не до конца. Еще у кого-то есть клапан аварийный сброс, или как-то так называется, который весь воздух с ресивера убирает. Но у меня этого ни хрена нет, мне это в принципе не надо. И самое тупое, то что когда откручиваешь вот эту пробку, скорее всего она будет вылетать. Ну сейчас по максбету, короче, спустим воздух. Ну и теперь просто занимаемся вот такой вот порнографией. Опускаю морду, поднимаю. В общем, если сейчас реально попробовать открутить вот этот болтик, просто, пацаны, Аллах-бабах случится, он выстрелит, просто вылетит, такой хлопок будет. И надо, в общем, по максимуму сейчас оттуда выкачать этот весь воздух. Будто сохранился перед выходом. Оставляй себе свои печали, приходи. Оставляй себе свои печали, приходи. Тут каждый на уверенном. До поры до времени. Поделиками были, не болели, но... Ну что, пацаны, полчаса делов, и у нас пробный запуск. Я готов! Еще. Ебать его конем, вот это вот паровоз. Единственный момент, то что, ну, блять, вот это вот выглядит, вот, ну, вот так вот, да. Но все равно через решетку это будет видно немножко, ну, блять, ничего не поделаешь. Ну что, друзья, все готовы. Самая главная фишка просто этой серии, то что я смогу сигналить с телефона. Давайте представим то, что какой-то пиздол подошел к моей машине, как обычно что-то трутся, садятся на капот, занимаются всякой херней, и я спалил этот момент с балкона. Простыми движениями я открываю приложение Starline, зажимаю вот эту звездочку, и происходит вот это. Я думаю, все просто сейчас все, кто были около машины, наложили просто в штаны конкретно. Теперь вкратце, как вообще сделать такую пневмодудку. Просто заезжаете к пацанам, платите бабки, и у вас все будет готово. Ну а если кроме шуток, вот ресивер, вот этот клапан, который мы купили за 500 рублей.
и фитинг переходной. Его вкручиваете в ресивер, в него вставляете клапан, в клапан входит трубка, вот она, и уходит под капот. Также от этого клапана берете плюс, кидаете его на сигнал. Точно так же минус. Вот лично у меня он сзади, просто вот кинули на общую косу. По салону пущена трубка, вот она приходит под капотку. Заходит это все дело под решетку и в тройник. Как вы помните, который мы купили. То есть трубка с жопы вставляется в этот тройник. С жопы, блядь. С жопы, блядь. Трубка с багажника вставляется в этот тройник, и она раздваивается на две. То есть в одну дудку и во вторую. Все, просто плюс-минус. Трубка раздваивается и в обе дудки. И тем самым у нас получается вот такой вот ебанутый просто громкий гудок. Реально, как у КамАЗа, не знаю, как у поезда, там, как у теплохода. В общем, пацаны, в этой серии называйте меня просто Саня Дудонька, я не знаю, там, Саня Сигнал, там, все, пизда, всем просто сейчас поедем, задудоним. Дудонька? Ладно, ладно, не заебывайте. В общем, сейчас просто нахуй поедем, засигналим весь просто Питер. Всем нахуй буду сигналить. Все, всем хана. Ну что, друзья, вот и наступил у нас следующий день, когда я просто буду всем вот так вот нахуй ездить и дудонить. Сейчас мы едем на открытие магазина Bass Vlog Market, где, я думаю, будет куча народу. И пока мы будем туда ехать, всех, сука, засигналим. Просто всех нахуй. Все, я готов просто искать первую жертву. Того рода, пацаны, вот смотрите, у меня сейчас окна закрыты, все закрыто. Смотрите, вот просто как по звуку. О! Так, тихо, ебать, это я тебе посигналил, деливери, нахуй, не заебывай. Сейчас, смотрите, я могу ехать, сейчас будет железная дорога. Я могу хуярить, и люди будут думать, что это по-любому поезд, нахуй, потому что ни хрена себе, это что за у нас гудки серьезные. Честно вам сказать, я как ребенок, просто я вот, блядь, вчера всю ночь искал того, кому бы посигналить, блядь. Стоял, ждал, чтобы хотя бы кто-то на одну секундочку затроил на светофоре, чтобы просто как вдуть вот так вот нахуй, что просто охренели. Реально, это такая доработка, она не особо дорогая, в районе 7000 рублей у меня на все это ушло. Но, пацаны, лично мне она дает просто столько эмоций. Вот, я просто кайфую. Давно хотел, наконец-то получил. Ну-ка, сейчас вот тракторист едет, сейчас попробую. О, сейчас этому ебану. Повернулся нахуй, он аж подпрыгнул. Я надеюсь, это видно было. Блядь, это жестко, пацаны. Я надеюсь, ни у кого сердечко не схватит. Сука! Сейчас можешь подумать, что я дебил, но я не знаю, меня капец как это все прикалывает. Так, сейчас я хочу найти еще одну очередную жертву. Ну, понятно, не тетеньку с ребенком, а вот кого-нибудь чисто. Давайте, надо тачки, и чтобы у тачки окно было открыто, он в моменте просто охренеет. Куда, сука, идешь, блядь? Ну вот, смотрите. Бля, нет, тут бабушка. Бабушки не будем. Бабушку, может быть, отсюда, блядь, прямиком в реанимацию, а то и в морг, блядь, увезут, если я так сделаю. Чисто вот так вот. О. Ебать, эти смотрят. Бля, охрененная херня, пацаны. Ну, нужно тачку прям вот. Это самый момент, я вам говорю, в Питере все вечно сигналят. Постоянно, блядь. И я все в ответку хотел им бам, дунуть, блядь, пока у меня в компрессоре воздух не закончится. Потому что, сука, бесит. Я своей вот этой писюлькой до этого сигналил. Вообще похрен. Никто меня даже не слышит. Плюсом ко всему я на 9.9 и 9.9 тут вообще никто не уважает. Типа, иди отсюда, бич, блядь, на автовазе своем. Почему на остановках сидят только бабушки? Я хочу хреначить, пацаны. Просто вот так вот едешь, вот так кому-нибудь, вот так чисто. Блядь, так-то надолго хватает, у меня все еще компрессор качать не начал. Или начал, я его не слышу просто. 9.9, он реально, пацаны, вообще очень тихий. То, что там шумка, не шумка, фальшполы еще, плюс хлам в багажнике. Как вы помните с прошлой серии, я сам до сих пор не знаю, есть у меня требования или его нету. Лоб в дождь в такую погоду просто максимально чернющий. Меня даже не видно, скорее всего. Это 50%, сука, она вообще дурная. Если бы у меня на боках сейчас пятак какой-нибудь был, мы бы просто таким бункером ехали, вы даже не представляете. Так, вот так выезжаем, смотрим, никого нет. Если даже кто-то есть... Вот так вот делаем, ебать, и все, до свидания. Почему, пацаны, я еще раз повторюсь, не помню, говорил, не говорил, я сделал именно на руль.
То есть я же могу сделать, чтобы с моего пульта вот с этой вот кнопки у меня работало. Но я сделал на руль, чтобы у меня еще и с телефона она сигналила. Чтобы чисто от всяких Васьков, там, блядь, Алексеев, нахуй, отбиваться, которые подходят к машине, блядь, которые любят там присесть на нее. Смотрите, еще один. Вот он, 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 вот он. А вот он испугался, ебать! Сука! Как я люблю эти гудки, блядь! Все просто сразу же обращают внимание. Я отвечаю сейчас, пацаны, вы просто многие думаете, что я конченый долбоеб, но это реально, я не знаю, это, блядь, это прикольно. Чисто паровозная тема у нас. Че тупят, блядь? Засигналить нахуй или че, блядь? Едь, блядь! Едь, сука! Я ждал этого момента. Сука, у нас стрелочка горит, блядь. Хули вы моросите? Вот опять остановка и опять стоит бабушка. Бабушке же не будем сигналить. Ищу новую жертву. Например, вот, смотрите. Блядь, аж дед повернулся, сука. Ёпта нахуй тебе в ответку. Смотрите, видели? Она аж налево повернула, думала, подрезает. Пацаны, вот хотел сделать к вам обращение, пока есть удобный момент. Многие меня смотрят, и просмотры больше, чем подписчиков, потому что многие смотрят без подписки. Вот уже, пацаны, практически конец серии. Не поленитесь, нажмите вот эту гребаную кнопку подписаться. Вам реально несложно, это делов на 3 секунды. А мне реально будет очень приятно. Я сам понимаю, да, то, что там кому-то впадло, ну, бля, пацаны, 3 секунды по-братски. Я хочу, у меня вот есть такая мини-мечта для себя до Нового года, чтобы у меня было 100 тысяч. Сами видите, уже 80 с копейками осталось совсем немного. И как обычно, те, кто смотрят этот момент, вы красавчики! Хули ты, сука, тормозишь? Вот, блядь, пидорас, сейчас я засигналю. Вот так вот, хуяк, перед автобусом залезли. Бля, мне тоже направо, что ли? Куда ехать-то? Нет, вроде прямо. Бля, я все еще путаю, чтобы вы понимали. Тут столько дорог, столько паутин, хрен пойми, куда поворачивать. Смотрите, бля, бабушки, я бы еще ёбнул, он с этим, с кофе нахуй облился бы по-любому. Смотрите, везде бабушки. Ну хотя бы один момент попадись, где нет бабушки, чтобы я задудолил. Вот, смотрите, остановка, блядь, молодой и бабушка. Ну ебаный в рот, кому посигналить? Вот так вот на перекрестке тоже тупо кому-то сигналить, потому что, во-первых, они идут спереди, во-вторых, ну как бы взрослые люди, да даже если не взрослые, молодые бы шли, я бы бахнул спереди, это очень жестко. Типа реально люди бы, блядь, в шоке были. Не дай бог у кого-то приступ будет, и я потом присяду. Потом, за чё сидишь, Санек? Да так, пневмогудки за 7 косарей купил, пацанам показывал, как они дудят, блядь. У пацана там, не знаю, у девушки сердце остановилось, и я ее трупанул, ебать, чисто гудками, нахуй. И вот, ебать, 10 теперь чалю тут. Бля, кроме шуток, это жестко. Реально, ебать, за что сидишь? Да так, подудолил. И не там, где надо. Ну вот, смотрите, во-во, потенциально. О, ебать, они подпрыгнули! Тип вообще охуел, поймите. Я не знаю, видно не было. Он вот так челку поправлял и хуяк резко, бля. Бля, тут еще эхо, тут реально очень громко. Блин, не, это жестко. Я надеюсь, вы меня не будете хуесосить за это. Но я аккуратно, сами видите. Стараюсь прям, ну, дико не исполнять, дикой херней не заниматься такой, короче. Да я что, виноват, руль поворачиваю, у меня что-то там клинит, блядь, какой-то плюс или что, само сигналит, блин, ребята. Ребята, извините, ну так бывает, Че, проехать не можешь, место же есть, блядь, ебаный ты в рот, блядь. Смотрите просто, какой же он тройник, блядь. Он на Купере, нахуй, я на 99-й, блядь. Ебать, нахуй, задел. Саня миллиметр в деле, ёпта. Теперь каждый, кто будет сигналить, я буду ему сигналить в ответ. Нихуя себе, просто так, что ли, такие дудки поставил? Бля, ебать, мусора, нахуй. Прикиньте, угораздило, прям в моменте он на меня посмотрел. Ёбаный в рот. Еще и через лоб, а лоб вообще жестко-то не... Нет, все, забили. Слава богу, ебать. Прям перед самим. Все, вот нам, пацаны, повернуть и направо сейчас. Фу. Я аж в моменте немного перепугался. Сейчас бы, прикиньте, до пацанов бы не доехал, ролик бы вам не доснимал. А уехал бы Санек чисто на нары чалить, блядь, за тонировку. Чисто сейчас салам вот так вот всем кидаем. На уверенность в щах вот так вот. Ой! И пока, в общем, все ждут Ростика, уже реально достаточное количество народу здесь собралось, как вы слышите по музыке. Весь народ пошел сейчас гранти, потому что начала валить, до этого валил Дамир. Я швархни сучку, а ты...
Охуел? Я знал! Да! Я знал, но я охуел! Пацаны, быстрая пневма меня не отпускает. Капец, как я хочу себе быструю пневму. А блогеры тут налетели, да? Сразу же. Быстрая пневма, One Love. Так, теперь я хочу посидеть внутри. Давай, погнали. Бля. Как, я не знаю, как скачки какие-то. Прикольное чувство. Отвечаю, когда-нибудь я себе сделаю быструю пневму. Ну и теперь тот самый момент, когда мы сейчас все простудимся. Когда садишься в дискаре, антибиотики должны быть в подарок. Ростик дал тебе антибиотики? Антибиотики у меня расческу дал в подарок. Бахнет анонимно, она вертит серый дым, наливая бокалина. И анонимно, бахнет анонимно, она пахнет как малина, вина. А я найду тебя, где бы ты бы не была, с кем бы ты бы не была, где бы не плела. Сигаретным пеплом ты пошла бить меня, вредина. Где бы ты бы не была, ты с кем бы ты бы не была, где бы не плела. Ну а теперь, пацаны, хочу вам показать пневмогудки. Как они вообще на расстоянии звучат и как это все выглядит. Смотрите, смотрим мы спереди на 99-ю. Если вот так, то практически дудку не видно. То есть, а если мы подходим, то вот дудка палится и палятся трубки. Немного мне это не нравится. Есть вариант тоже попробовать ее покрасить в черный цвет. Честно говоря, не знаю, как это будет выглядеть. По мне сейчас немножко колхозно. Я не люблю вот этот момент. Мне нравилось, когда у меня заводской вот этот гудок стоял и как он выглядел. Ну и теперь давайте попробуем отойти немножко назад. Посмотрим вообще, как вам на камере. Ну это вообще не то пальто, реально. Который раз он Димас уже сигналил, даже он знает, что еще по сигналу, он все равно подпрыгивает. Смотрите, где стоит 99-я, где стоим мы. Простым движением заходим в приложение. Какой-то там пиздол подбегает к моей машине. Я нажимаю, зажимаю, и происходит вот это вот. Бля, громко, даже на открытой местности, я сейчас на ленте. Далеко вот так достаточно я отошел, все равно слышно реально, пацаны, громко. Давайте еще раз нажимаем. Опа, пошла. Я думаю, с такими гудками я без внимания не останусь по-любому. Ну и в принципе, друзья, на этом наша серия подходит к концу. Надеюсь, вам понравились мои новые гудки. Я вам говорю, я еще, наверное, неделю восхищаться ими буду. Максимально громко. Все, кто видит, все пугаются. Я думаю, это одна из самых топовых доработок в нашей 99-й. Также мы залетели к Ростику на официальное открытие магазина. Было много народу, было максимально интересно, приятно. Пообщались с пацанами, встретил своих подписчиков. Кто-то даже пофоткался с 99-й. В общем, пацаны, с вами был, как всегда, я, Четкий Саня. Всем большое спасибо за просмотр. В следующей серии, спойлерну опять, так уж и быть, будет у нас автозвук. Наконец-то автозвук в 99-ю. Потому что я же не могу ее отдать, разыграть без музыки. Либо вот с этими овалами, пионерами. Ну это не то пальто, вообще не моя тема. Чисто хочу собрать бюджетку, но максимально валющую за эти деньги. Все, пацаны, всех обнял. До скорых встреч. А мы седые не по годам, Подсудимый встать. после вас, мадам, и мы давно уже не дамы и господа. И лучше нет вместо да. И на оперативных съемках есть киноляпы. Дал на лапу или отмазал папа.